Жили-были старик со старухой. Вот и говорит старик старухе: поди-ка, старуха, по коробу поскреби, по сусеку помети, не наскребешь ли муки на колобок? Взяла старуха крылышко, по коробу поскребла, по сусеку помела и наскребла муки горсти две. Замесила муку на сметане, состряпала колобок, изжарила в масле и на окошко студить положила. Колобок полежал, взял да и покатился. С окна на лавку, с лавки на пол, по полу к двери, прыг через порог, да в сени, из сеней на крыльцо, с крыльца на двор, со двора за ворота, дальше и дальше. Катится колобок по дороге, навстречу ему заяц. Колобок, колобок, я тебя съем, не ешь меня, заяц, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, от тебя, зайца, подавно уйду. И покатился по дороге, только заяц его и видел. Катится колобок, навстречу ему волк. Колобок, колобок, я тебя съем, не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою. Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, от тебя, волк, подавно уйду. И покатился по дороге, только волк его и видел. Катится колобок, навстречу ему медведь. Колобок, колобок, я тебя съем, где тебе, косолапому, съесть меня? Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от тебя, медведь, подавно уйду. И опять покатился, только медведь его и видел. Катится колобок, навстречу ему лиса. Колобок, колобок, куда ты катишься? Качусь по дорожке. Колобок, колобок, спой мне песенку. Колобок и запел. Я колобок, колобок, я по коробу скребен, по сусеку метен, на сметане мешон, да в масле прижен, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайца ушел, я от волка ушел, от медведя ушел, от тебя, лисы, не хитро уйти. А лиса ему и говорит: колобок, колобок, что-то я плохо слышать стала. Сядь ко мне на носик, да спой еще раз свою песенку. Но колобок был не лыком шит и заподозрил, что лиса его решила обхитрить и съесть. И со всей своей скорости покатился, только лиса его и видела. Катится колобок по дороге, совсем расстроенный. Как думает дальше жить, когда тебя все съесть хотят? Так в раздумьях и докатился к дому с уличным спортзалом, где увидел, как на различных тренажерах занимается обезьяна. А обезьяна эта была очень мудрая и сильная, мастер кунг-фу. Попросился колобок к ней в ученики, стал учиться боевым искусствам. Благодаря спорту колобок возмужал и окреп. Решил колобок через некоторое время попроведать бабушку с дедушкой, попрощался с мастером обезьяной и покатился в дорогу. Катится и поет: я колобок, колобок, румяный бок, обучился я кунг-фу и домой скорей бегу. Катится колобок, навстречу ему лиса. Колобок, колобок, куда ты катишься? Качусь по дорожке. Колобок, колобок, спой мне песенку. Спел колобок песню, а лиса опять ему: колобок, колобок, сядь ко мне на язычок, да пропой в последний разок. Колобок подскочил к лисе, применил болевой прием, загиб лапы за спину. Лиса заойкала: ой, колобочек, сдаюсь, проси, что хочешь. Отпустил ее колобок. И за это лиса пообещала клятвенно никого в жизни не обижать и не обманывать. И принесла в мешке несколько курочек с петухом. У лисы был свой курятник для бабушки с дедушкой. Попрощался колобок и покатился дальше. Катится колобок, навстречу ему медведь. Колобок, колобок, я тебя съем, где тебе, косолапому, съесть меня? Я колобок, румяный бок, обучился я кунг-фу и домой скорее бегу. Спел колобок и с криком кия отправил медведя в нокаут вертушкой.
Когда медведь очнулся, он пообещал клятвенно никого больше в жизни не обижать и принес Колобку бочонок меду, да телегу с конем пригнал. Загрузили добро в телегу, попрощался Колобок и покатился дальше на телеге. Катится Колобок, навстречу ему волк. «Колобок, Колобок, я тебя съем. Зря ты так серый. Я Колобок, румяный бок. Обучился я кунг-фу и домой скорее бегу. Я не хотел применять силу, но вижу придется», — сказал Колобок и применил подсечку. Когда волк пришел в сознание, он пообещал слабых больше не обижать и привел к Колобку козу для бабушки с дедушкой. Попрощался Колобок и поехал дальше со всем добром. К счастью для зайца, он не попался навстречу Колобку, и Колобок без приключений наконец-то добрался к бабушке с дедушкой с подарочками. Ох, они и обрадовались, обняли его, расцеловали. Решил Колобок остаться дома, хозяйством заниматься. Коза стала жить в конюшне, пастись на лугах и давать вкусное и полезное молоко. Курицы в курятнике приносили много яиц, да медок медведи не забывали кушать. Колобок во всем помогал бабушке с дедушкой, и жили все долго и счастливо. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец.